Сегодня мы едем вот на такой машине. Везет нас Шура. А что, Шарабан не влез? Да? Давай я посередине сяду, наверное, да? Вот такая машинюшка у нас. Едем далеко. Привет! Видимо, привет, с днем рождения, Ваня. О, у меня же сегодня днюха, я и забыл совсем. Вот меня... Сегодня я еду в женском коллективе на рыбалку, ребята. Да, едем мы вот на такой машине сегодня хитрой. Ой. Сейчас влезем. Ой. Подождите, дайте мне. Ой. Ой. А что, Шарбан не влез, да, никуда? Мы выехали. Ну вот, мы доехали. Все, пошли на рыбалку. Пешком сказали идти еще 10 минут. На этом озере я еще ни разу не был. Первый раз на этом озере. Вот Шура нас ведет. Ой. Вот наш российский автопром нас довез. Как всегда, всех больше шмуток это у меня, естественно. Комфорт с собой несем. Мы привыкли с комфортом. Красная лампочка у Шуры мигает. Ой. Ну, пойдем посмотрим, что там за озеро у нас какое. Снег идет. По прогнозу клев не очень будет. Ну, посмотрим, что за клев будет, конечно. Шура сказал 10 минут идти. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Не забывайте. Идем уже 7 минут. Двое сзади, двое спереди. Я посерединке. Шурка усвистала. Так, вот следы, идем по следам. Мы дорогу не знаем, поэтому идем по следам. Бросили нас. Убежала уже ловить, рыбачка заядлая. Привет, друзья мои. Ну вот мы на озере. Посидели, пообедали. Пообедали, говорю. Сели мы, значит, позавтракали, попили чайку. Вот ветер дует. Погода, конечно, не айс. Девчонки убежали уже. Шура самая первая убежала, как чай попила. Она заядлая рыбачка у нас. Самая азартная. Ну а мы потихонечку. Я вот вырубил веточки, хочу поставить самоловок. Озеро для меня незнакомое. Вот здесь такой берег, видите, весь сосновый берег. Затопленный, видать, летом. Болото, наверное. Так думаю. Вот, пойду сейчас за ними. Где рыбачить, не знаю. Но вот говорят, там ручей есть, там ручей, где-то там, что ли, ручей, она сказала. Клюет, сказала, везде. Ну, будем ловить. Ну что, в путь. Да, у меня сегодня днюха. День рождения. Очередной год прожит. Рубеж пройден. Стал я еще на год моложе. Да. Все дальше от молодости, все ближе к старости. Ну ничего, вечером внуки придут в гости. Деда поздравлять, да? А я сейчас пойду рыбки половлю, если поймаю что-нибудь. Ну вот там народу уже смотрю. Ага, наших трое, Шурка и еще трое сидят в разных сторонах. Ну пойдем тоже где-нибудь пристроимся. Гулять неохота, честно говоря, по озеру, бегать, как некоторые бегают. Он, Шура, говорит, может все озеро оббежать чуть ли не 2 раза. Не, я так не люблю. Мне нравится, сел на место, набурил луночки и рыбачь потихонечку себе, да?
Погода, конечно, не айс. Совершенно не айс. Совсем гадкая погода. Никак не получается в нормальный день приехать на рыбалку. Итак, подходим к нашей рыбачке заядлой. У нее уже, видите, лунка просверлена, удочка лежит. У нее, наверное, никогда удочку эту... А у нее с леской лежит удочка. Наверное, никогда она не теряла удочек. Вот так. Прикроем ей, спасем удочку ее. Пойдемте посмотрим, что она у нас наловила. Так. Ага, видите, да? Уже поймала. О, 2 кушков уже вытащила. Видите, пока я шел, она уже на уху наловила. Ну, заядлая рыбачка. Привет, Шура. О, какой окуняра. Посмотрите, какую рыбу она ловит. Смотрите, какие черные окунярики. Вот, вода черная, окунь черный. Ну, это синеватый, наверное. Здесь ручей, да, идет? А вот там 2 ручья. А, Здесь как бы загубили. Понятно. 2 ручья, один туда, второй где? Вот они, вот там в конце, один туда, другой сюда. Понятно. Я смотрел дорогу, значит, я смотрел оттуда выход. И ручей, получается, напротив где-то вот там находится Да, еще. да. Ну ясненько. Ну, вот наш водитель. Водитель по совместительству рыбачка заядлая. Опа, вот видите, да, посмотрим. Сейчас мы заснимем, как у нее клюет. Пока на бура меня не стукнуло, можно поснимать. Я хоть сам не ловлю, так пусть и другие хоть половят, показать, как другие ловят. Опа. Что-то она не может наверное. подсечь. Плотвичка, она так подходит обычно. Обкусывает паразитка. Рыбачка. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Не забывайте. Смотрите. Опа. Плотвичка, видите, она угадала. Говорит, плотвичка, видите. Вот и плотва здесь есть. Вот такая маленькая плотвичка. Можно, мне будет у нее ее стырить, поставить самоловку тогда уже. Бога поставь. Но сейчас тогда стырю у тебя. Да ради бога. Поставлю самоловок тогда. Ставь. Пойду еще у девчонок пособираю, может не поймали, чтобы мне саму не ловить. Поставлю самоловок, да пойду спать лягу. У меня же сегодня днюха, мне можно вообще ничего не делать. Мне вечером рыбы вообще должны каждый накидать в подарок. Ладно, не буду отвлекать, пойду самоловки, наверное, приготовлю. Поставлю самоловки, наверное, сейчас здесь. Загубина. Сейчас здесь кину, да. Тут, наверное, кину. А мы, наверное, никуда не пойдем, мы здесь будем ловить. Так можно здесь, конечно. Я не любитель бегать, честно говоря. Здесь еще как раз остров есть. Вот, обед буду здесь, чай буду кипятить. Я же еще чай кипячу. Так что тебя посвистю, прибегай чай попить. Свеженький. Только заварной чайник в этот раз оставил. Шура это рано приехала, напугала нас раньше времени. Я и чайник заварной оставил. Я вот нынче на чужих машинах все, своей нету. Поэтому приходится попрошайничать у всех. Тебе плотвицу? Нет, плотвичку я кушки, я заберу у тебя. Ты положи в пакете, только не убивай ее. Я тебя возьму там, каких надо мне. Может, девчонки не понимают, что. Чтоб снегом не заносило. Ну, хорошо. Видишь, я ведро забыл маленькое взять. Я обычно ведро беру с собой маленькое. Ничего себе, какой толстый. Так, здесь поставлю, где еще поставить? Первую самовку ставим. Так называемую жерлицу, да? Оп. Ну все, давай падай.
Здесь рыбка большая и очень большая. Как жица насаживать, у меня есть видео. Так что смотрите, на моем канале видео есть, как насаживаю жица я. Вот, поэтому я показывать не буду сейчас. Так, надо присыпать снегом самоловочку. Ну что, пойдем следующую ставить. Ну что, в нашем полку прибыло. Вот ребята приехали с Сумпосада половить рыбки на свои места уловистые. Поймали немножко каждый. Наталья вот сбоку сидит, ловит. Ребята тоже ловят. У меня Наталья поймала там что-то 4 штучки, что ли. Шура там вот. Меня и с Настей, наверное. Ну, мужики, видать, не клюют, кучкуются втроем. Ну, а я ставлю самоловки. Вот. И окушка поймал. Поставил 4. Значит, 3 у меня с флажками. И 4 поставлю без флажков. Потому что где-то у меня потеряны. Не нашел я. И поставлю просто простые самоловки. Если щука будет, то она клюнет и на такие самоловки. Вот полетела рыбина. Ну, а мне вот Шура надергала уже, вон, видите, на живца. Пойдем дальше. Поставила 7 самоловок, посмотрим, что будет. Все ловят рыбу. Даже я поймал одного окушка. Вот такого окушка. Вот на такую блесну. Где? Ну-ка, открывайся давай. Как она сюда попала? Погода, конечно, не очень. Ну что, где щуки? А, Шурка? Вон Таля поймала пакетом шуршит. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Не забывайте.